Всем привет! Сегодня в видеообзоре на канале Альбатрос Сантехника долгожданная новинка – электрический котел в полной комплектации с расширительным баком и насосом серия JEP от торговой марки AVL Joule. Это полностью электронный и комфортный электрокотел, собранный на европейских комплектующих, котел имеет алгоритм работы и программное управление, разработанное и реализованное нашими украинскими IT-специалистами совместно с инженерами производителя. Это позволило получить продукт, который уверенно конкурирует с такими известными брендами, как Cospel, Bosch, Proteramscat и другие. К котлу прилагается руководство пользователя на котел и гарантийный талон на последних страницах руководства. Гарантия на котел 24 месяца. Итак, начнем обзор и знакомство с котлом. По отрубке диаметром 3 четверти наружная резьба подачи и обратки реализованы снизу котла. Панель управления лаконичная, информативная. В коммутационном блоке отсутствуют стандартные пускатели, которые громко щелкают при переключении. Тут используется малошумный реле с дополнительной шумоизоляцией. Клемная колодка с управляющим выходом, на насос, фазные клеммы и а, выход для возможности подключения внешнего устройства Wi-Fi модуля, программатора времени, умные дома и прочее. Далее, Электромеханический терморасцепитель, дополнительный уровень безопасности. На корпусе два датчика датчик температуры и термопредохранитель. Теплообменник циклонного типа в термоизоляции. В корпусе пламенника встроен датчик давления, который передает показания на стрелочное выносное табло Имид Италия, предохранительный клапан на 3 бара торговой марки Африза Германия, автоматический развоздушиватель торговой марки Африза Германия с капиллярной трубкой, которая выведена вниз котла теплообменник соединен с циркуляционным насосом через виброгасящий шланг нержавеющие плетки торговой марки Тукай Испания. Это качественный и надежный элемент соединения. Надежное сердце котла – это экономный, малошумный, оригинальный циркуляционный насос торговой марки Вилла Германии. Корпусу котла насос крепится через прокладки, которые гасят вибрацию при работе насоса. Такой подход – очень грамотное и разумное решение, которое обеспечивает комфорт пользователю, уменьшает уровень шума и снижает возможные трения и деформации, которые могут быть вызваны вибрацией при работе. Итальянский расширительный бак подключен через шланг от торговой марки Тукай Испания. Бак имеет прямоугольную и плоскую форму, и это позволяет минимизировать габаритные размеры котла. Бак, как мы видим, расположен на задней стенке котла. Такое решение позволяет максимально просто осуществлять обслуживание. Габаритные размеры котла. По высоте котел имеет размер 550 мм. Это вертикаль. Ширина 350 мм. Это по горизонтали. И глубина 220 мм. Вес котла ориентировочно 20 кг. Каждый котел перед выпуском в продажу тестируется водяным давлением на герметичность. Это действительно котел европейского качества с умной автоматикой, которая позволяет минимизировать расходы на электроэнергию. И теперь несколько слов о том, Почему же котлы Avail Joule действительно крутые и качественно выделяются среди конкурентов? Первое, что следует отметить. Конструкция теплообменника циклонного типа обеспечивает более тихую работу и самоочистку в процессе эксплуатации. Как результат, экономия на электроэнергии до 9%. Цифровая авторотация тенов увеличивает срок службы нагревательных тенов более чем в два раза. Котел Джоуль полностью цифровой. Максимальная точность температурных режимов, плавное включение-выключение. Надежность и защита. Защита от перепада напряжения и сетевых помех, диапазон работы по напряжению 160-260 вольт, универсальность подключения к электросети 220-380 вольт, защита от перегрева, самоочистка тайно-повышенного ресурса, гарантия 24 месяца, безопасность, аварийное отключение, защита от детей, самодиагностика, режим авторазвоздушивания насоса, режим антизамерзания, экономичность, интеллектуальный алгоритм работы мощности, пидрегулировка. Котлы имеют сертификат соответствия, подтверждающий качество продукции. Если сравнить весь функционал котла Jol с европейскими аналогами, а потом сравнить цены, то становится вполне очевидным выбор. Мы вам также желаем сделать правильный выбор. До встречи!